На конкурс дети читают стихи. Безответных Оля, 6 лет. Город Екатеринбург. Зинаида Александрова Тёплый дождь. Загремел веселый гром, дождь идет в лесу густо. Там сегодня банный день. Мойтесь все, кому не лень. Растрепал свои прически, моет головы березки. Запыленные дубы моют рыжие чубы. Под дождем нагнулась липа, моет листики до скрипа. Перед зеркальцами луж принимает елки душ. А рыбинки и осинки моют шейки, моют спинки. Мойтесь все, кому не лень, ведь сегодня банный день.